Вы знаете, что на сегодняшнее время мы освободили всех трех заместителей, которые курировали все блоки. Хочу отметить о том, что это еще не конец, потому что идет расследование комиссии. И я думаю, что кто отвечает за это, за те какие-то просчеты в том, что у нас действительно не было достойных таких требований для наведения порядка, что привело все-таки с такое количество с такой смерти, и что мы должны были нейтрализовать эту ситуацию своевременно, мы имеем рассмотреть все вопросы и выучить их. Хотел бы сказать, что на этом этапе идет следствие. Вы знаете, что задержано было 160 человек, независимо не только какой-то одной стороны, экстремистов там или иных. А вопрос стоит о том, что были задержаны все те, кто нарушал правопорядок и способствовал тому, что случилось в этот день, 2 мая. К большому сожалению, мы можем констатировать о том, что никто не вернет жизни этих людей как с одной, так и со второй стороны. И это показывает о том, что мы должны все сделать, чтобы такого больше не повторилось. От этого зависит не только работа милиции, но я думаю и общественности. В том числе хочу сказать от вас, как представителей средств массовой информации. Хочу отметить о том, что мы все сделаем для того, чтобы был наведен порядок. Никто не позволит, кто бы он ни был, с какой стороны, самообороны, еще раз повторяю, правого сектора, люди других убеждений они не должны нарушать порядок. Это самое главное. Нарушать порядок, который может привести к гибели людей. Я уже скажу позже о том, что мы поменяли, в первую очередь, и начальника управления внутренних дел. Назначили на эту должность Катеринчука Ивана Петровича, который имеет достаточный опыт работы. И, как вы знаете, вы уже общались, наверное, некоторые с ним, встречались где-то виделись уже. Я думаю, что он может навести здесь порядок и так сделать, чтобы управление внутренних дел было действительно с народом. И слушало все. Не одну сторону мы ставим вопрос, а все стороны слушали. Вы знаете о том, что мы сегодня на границе с Одессой, и которые двигались до Одессы, задержали несколько групп граждан другого государства, которые двигались сюда к нам. У нас сегодня есть информация в других регионах, где они есть, мы это отслеживаем и принимаем все меры для того, чтобы здесь не было провокаторов, экстремистов, которые могли бы что-то делать, а потом говорить, что это упущение влады и что-то другое. В связи с тем, что мы усмотрели в некоторых работниках милиции, некоторую трусость, несвоевременность, будем говорить, действий на ту или иную положение, которое могло бы не довести до таких вопросов, которые мы имеем. В связи с этим мы поснимали этих людей. Эти люди забыли, что они должны делать на своих должностях. Но я хочу сказать, что в этот день милиция тоже максимально делала все то, что в ее силах, для того, чтобы это не повторилось. Думаю, если бы не действовали милиции, это бы было еще более ужасным. Хочу особенно сказать о том, что идут фрагменты кадров, когда возле управления внутренних дел города Одессы милиция, которая стояла спереди, она оставила щиты и побежала в другую сторону. Это было неправильно. Информация доведена и трактование этого вопроса. Милиция оставила это щиты, потому что это спецподразделение немедленно побежало в другую сторону, где освобождались задержанные а там рядом была комната с оружием и она туда срочно они перешли для того чтобы защитить комнату не допустить чтобы не кто-то горячей головы еще не начал захват этой комнаты с оружием там было достаточно очень много боеприпасов и оружия и я хотел бы кто видит вот эту трактовку, что там милиция убегает, как будто щиты оставляет. Нет, она не убегала. Она делала свое дело. Со щитами туда нельзя было бежать и, и добежать, и проткнуться в, ту, в той ситуации, которая оказалась. Мы в преддверии такого большого праздника. 9 мая. Вы знаете, все меньше и меньше остается живых то кто был участником Великой Отечественной войны. Но я хочу сказать, что в это время, в, этом, в этой войне участвовали все независимо от национальности. И мне хочется, чтобы мы через засобы массовой информации или средства массовой информации, чтобы через вас обратиться к населению, к тем, кто пытается снова повторить свои деяния в нарушение правопорядка в Одессе. Ради этого святого праздника, ради этих святых людей мы должны все сделать, чтобы не повторялось каких-то нарушений правопорядка что мы подчеркнули о том, что Одесса и Украина это демократическое государство и все в рамках законов должны работать. Чтобы эти люди, которым мы будем отдавать дань уважения, могли спокойно гулять и пройтись по Одессе. И я хочу сказать, что те просто не люди, которые могут нарушить какой-то правопорядок в этот день, хочу вам сказать, что мы примем все меры для того, чтобы эти люди были задержаны. И никаких снисхождений не будет. И милиция сегодня не в какой-то там нейтрализации или перепуги и все. У нас есть все возможности, силы для того, чтобы навести здесь порядок. И чтобы это того, что случилось, не повторилось.